Всем привет, это Андрей. На сегодня две выездные заявки. Стиральная машинка LG бьется током. Проверяем тен. Тен пробит на корпус. Это очень опасно, поэтому никогда не игнорируйте эту проблему. Вытаскиваем старый тен, ставим новый оригинальный, проверяем, все работает. Следующая заявка: стиральная машинка Samsung при выборе функции не блокирует дверь, показывает ошибку DE. Вышел из строя замок. Ставим новый, проверяем, все работает.